Свій перший миллион Яна Матвейчук заробила до 30 років, то ж можливо. Я считаю, что успех может прийти в любом возрасте, в любое время. Потому что как наше счастье, так и успех наш, он находится здесь, у нас в голове. То есть если ты веришь в себя, то ты обязательно добьешься своей цели. Майбутній історик Яна почала працювати з другого курсу і до закінчення університету вже точно знала, що хоче мати власний бізнес і стати успішною. Допомогли біографії відомих людей, якими дівчина захоплювалася з дитинства. Я дивилася всі сайти, какие була читала книги, искала якусь то нічку чому люди починають тут і на бізнес. Якщо чесно, я смотрела себе вовнутрі, думаю, ну, я нету каких-то таких геніальних способностей. то есть я. не музыкант, не художник, которые могут стать там популярными, но я искала свою сильную сторону, потому что у каждого человека есть какой-то талант. Ну, это может быть все, что, что угодно. Девчина утверждает, что розпочинати свою справу треба с четким осведомлением своих умений и ресурсов, которые в тебе есть. Маючи 300 долларов в кишене и талант организовывать людей, у 23 роки официально зарегистрировала свою фирму. Не бывает такого, что человек проснулся, он успешный, известный, и у него все есть. За этим успехом и блеском, который мы однажды видим, перед глазами, стоит очень большая долгая работа. То есть точно так же было у меня. Миллион приходит достаточно быстро. То есть, ну, миллион имеется в виду, это не просто там ты провел то, через свой счет миллион денег, это то, что ты заработал, у тебя есть какая-то финансовая подушка. Если работать напряженно, то <laughs> миллион приходит. Успех будет, если поедать то, что умеешь делать, с тем, что любишь. Компания Яна занимается конференц-сервисом и деловым туризмом. Чтобы люди иностранцы приезжали к нам не просто как туристы индивидуальные, а чтобы приезжали именно проводить свои корпоративные мероприятия и какие-то бизнес-встречи. Все люди, которые со мной сталкиваются, работают, с которыми работаю я, это люди, которые мне нравятся, я их люблю. Это и есть успех и счастье. Тож, аби заробити омріяний мільйон, треба знайти в собі якийсь талант, поставити ціль, написати план дій, вірити в себе, зробити перший крок і наполегливо працювати.